Правоохоронні силові та військові відомства гальмуть розслідування обставин оточення та загибелі українських військових та добровольців під Іловайськом. Так вважає глава тимчасової слідчої комісії з розслідування цих трагічних подій Андрій Сенченко. І сьогодні пан Андрій погодився більш детально розповісти, в чому причина таких зволікань. Пане Андрію, доброго ранку. Добре. Отже, в чому ж причина і чи не повториться історія, яка відбувається із розслідуванням подій, пов'язаних із загибелю Небесної Сотні? Ну, вы знаете, то, что происходило с расследованием по Небесной сотне, аналогичная ситуация была с расследованием гибели наших военных, когда сбили Ил-76, и до сих пор не названы виноватые. И сейчас предпринимаются системные усилия, к сожалению, со стороны наших силовых структур, усилия по препятствованию расследования. Ну, казалось бы, вот есть ну, просто требования общества, назвать виновных, сделать выводы, потому что у нас несколько стоит задач. Вот как у комиссии: первое, не дать э, кому-то уйти от ответственности, вот не позволить создать какие-то теневые зоны, где виноватые смогут э, с помощью политической поддержки уйти от ответственности. Второе, это ну, добиться наказания виновных, да, уже в суде. Э, третье, безусловно, нужно сделать выводы для построения армии и вот в этом смысле представьте себе проходит 10 дней кажется, это максимальный это срок мы не получаем ответ от руководителя антитеррористического центра сбу мы вообще не получаем ответ от генерального штаба мы получили просто возмутительную отписку от министерства обороны на 6 листов вопросов мы получили один абзац ответа о том что мы все вопросы потом дадим угу. мы получили возмутительную отписку от э, э, заместителя председателя службы безопасности и так далее я могу сказать кто добросовестно подошел пограничная служба да они очень подробно э, ответили на каждый поставленный вопрос э, командующий национальной гвардии очень подробно на каждый вопрос остальные силовые ведомства э, это не отмахиваются понимаете я просто вижу возню которое происходит для того, чтобы не отвечать на вопросы и уходить от ответственности. Затягивание часу? Безусловно. Сколько оно может тривати за вашим прогнозом? Выборы как-то должны этот момент прискорить или нет? Ну, вы знаете, я думаю, что может быть у кого-то есть мечта затянуть до выборов, но, во-первых, мы это не дадим, потому что мы будем методично называть э, тех, кто затягивает фамилии. Вот я сейчас сказал «ведомство». Вот. Сейчас мы связываемся с каждым, требуем ответов на наши вопросы. Мы уже провели опрос заместителя председателя службы безопасности Украины господина Еловенко, который, к сожалению, не на, практически ни на один вопросов, из вопросов, которые на шести листах изложены, не смог ничего содержательного ответить. Мы будем на комиссии опрашивать министра обороны, начальника генштаба и дальше вниз по всей этой цепочке. То есть вам уже удалось опытать беспосредственных участников подей ближе до Краматорска? Ну, вы знаете, мы же не только сидим в кабинетах, поэтому вот как только была создана комиссия, через два дня я уже был в зоне, а то встречался и с военными, угу. и с командирами. Наши члены комиссии поехали и в госпиталях общались с солдатами, с офицерами, которые были в этой зоне, были ранены. Ну, некоторые уже выступали на заседании комиссии со, своими, со своей информацией. И мы собирались на этой неделе провести еще одно заседание для угу. того, чтобы проанализировать ответы на вопросы. И вот этих ответов мы не получили. А что уже можно это из того, ну, хоть что-то же, какие-то певные Ну, вы знаете, то, что я буду говорить, это пока мои личные выводы, потому что выводы комиссии, они должны быть проголосованы, доложены угу. от имени комиссии парламента. Но я могу сказать, что были неадекватные действия, на, как минимум, на трех этапах этой трагедии. Первое, это когда наступали на Иловайск. Угу. Вот мы сейчас выясняем причины, с чем было связано вот такое жгучее желание взять Иловайск. Оно почему-то совпадает по дате с Днем независимости Украины. И это трагедия, если это к этой дате пытались так сказать, вот, одержать такую победу. То есть в основном шли добровольческие батальоны, батальоны МВД. Армия была представлена только двумя БМП. По крайней мере, вот на сегодня у нас есть такого рода свидетельства, иной информации. То, вот, высокого то есть, высокого результата за лисутности То есть, шли подразделения патриотов, которые были вооружены только легким стрелковым оружием. Вот возникает вопрос, насколько адекватные были решения руководство антитеррористической операции э, при взятии Иловайска? Почему не были э, обеспечены армейской поддержкой с тяжелым вооружением? Э, почему не были обеспечены тылы? Это привело к жертвам на первом этапе. Второе, это участок нашей границы в районе Саурмогила Амвросевка. Ну, вот просто э, не будучи военным, просто ну вот здравомыслящим человеком, в течение двух недель утюжат наших военных в чистом поле, где негде укрыться, утюжат ракетно-артиллерийскими обстрелами, практически не прекращающимися, угу. и одновременно с той стороны с российской и обстрел с российской стороны и с той стороны с российской накапливаются войска. Но не будучи военным, можно уже сопоставить и понять, что здесь может быть прорыв. Плюс к этому военный парад в Киеве. Очевидно, что Путин в силу ну, своего психологического состояния, не знаю, так сказать, внутреннего какого-то состояния, он явно воспринимал это как провоцирующий фактор. И mm -hmm. ну, надо понимать, что Путин точно бы ответил. И вот когда все это вместе складывается, то тогда не понимаешь, почему наши военные, наши стратегии, наши политики, которые принимали такие военно-политические решения, оказывается, ничего этого не ожидали. То есть у нас стояла группировка, которую просто ну, Отдали... расстреливали, расстреливали. Хотя можно было отдать приказ, отвести ее из зоны обстрела. Они бы были ну, в более боеспособном состоянии и могли бы противостоять. Нет а их... допомога, яка была... Они просили допомоги. Она... Конечно. И один из вопросов, который мы задаем. Вот скажите, были разведданные. В конце концов, были просто мамы, близкие, которые приходили под администрацию президента в Генштаб, в другие силы структуры скажите кто проанализировал эти сигналы и какие решения были приняты мы не получаем ответа а ведь люди просто криком кричали о том что убивают их детей и вот когда зашли, э, ну по сути массово там и до того заходили, но массово это в 4 часа утра 24 mm -hmm. августа э, зашли российские войска, то какое они могли получить сопротивление, когда после двух недель обстрелов там практически никого mm -hmm. не осталось. Mm -hmm. Да, mm -hmm. да но ну, возникает вопрос, были рубежи, были возможности организации обороны дальше, но не было тыла. Это означает, что это было сплановано? Чего Я официально. вот скажу про третий этап, а потом э, свое резюме. И вот э, то, что произошло в этой так называемой зоне Д, это вот Саур-Могилы до Амвросевки, это позволило э, российским войскам окружить Иловайск. А дальше была возможность принять решение э, либо своевременно разблокировать, mm -hmm. либо своевременно принять решение, и пару дней была возможность выйти без ну, каких-то больших потерь. Это не было сделано. Усилия по разблокированию опоздали на трое суток, встретили мощное сопротивление, практически разбили наши, наших военных, которые шли на разблокирование. И уже когда выводили, выводили через очень плотное кольцо. Кто-то с кем-то якобы о чем-то договаривался. Ну вот э, свидетельства наших военных, которые потом разговаривали, уже будучи в плену, с российскими военными, те вообще ничего не слышали о том, что какая-то колонна. Они увидели же предколонны и начали просто расстреливать. На каком-то уровне, возможно, и договаривались. Причины... Э, Ви знаєте, я все-таки вважаю, що одна з первопричин – это отсутствие ответственности в этом вопросі, пане Андрію, на жаль, ми змушені зараз перерватися. Найцікавіше, ми залишимо на продовженні нашої бесіди і поговоримо про причини і решту причин якраз одразу після інформації.